Свяжитесь со специалистом. Специальная песня для тех, кто в пути. Только что на Дорожном радио. Внимание, внимание, курортный сбор. Вот он теперь будет действовать и в Санкт-Петербурге с 1 апреля 2024 года. Будьте любезны. Не шутка, нет? Дата просто такая веселая, 1 апреля. Но вроде бы нет. Такое решение приняли местные депутаты. Они считают, что это поможет пополнить бюджет города на 300 миллионов рублей в год. Размер сбора составит 100 рублей в сутки. При этом день заезда учитывать не будут. Ну, спасибо, хоть так. Кроме того, от его оплаты вообще освободят граждан 20 льготных категорий, в том числе детей до 18 лет, студентов и ветеранов. Сбор будет распространяться на все объекты размещения, отели, гостиницы, хостелы. Через 300 метров держитесь правой полосы, а затем съезд. Поверните направо. Кречет. Сейчас мы развернемся. Через 200 метров поверните налево. Поверните налево. Через 300 метров держитесь левой полосы. Держитесь левой полосы. Впереди камера на полосу. Через 600. Астротрафик. Многофункциональный комплекс. Ограничение 80. Впереди камера. Многофункциональный комплекс. Контроль разметки. Камера в спину. Ограничение 80. Держитесь левой полосы. Камера в спину. Впереди камера. Ограничение 80.